Потри бутылку, сука. Чё как, сучоныш? Чё ты на меня сможешь прямо как Дональд Трамп, который только выиграл выборы? Расслабься. Ты нахрен кто? Я Джейн, бро, исполняю желание, делаю мечты реальностью. У тебя 3 желания, так что давай скорее с этим дерьмом, чё хочешь. Ты волшебный Джин? Да, я волшебный Джин. Ты чё, нахрен не смотрел фильм Дисней? Чё ты запутался, бро? Джинни, Джи! Даже и Н, бро. Джин. То есть ты говоришь, что я могу пожелать все, что хочу, и это сбудется. Все, что хочешь, все, что хочешь, сбудется. Хочешь компьютер? Я дам. Хочешь денег? Я дам. Хочешь текилы? Я дам. Новый прикид? Я дам. Все, что пожелаешь? Я дам. Я просто даже не понимаю, что происходит. Сумасшествие. О, это еще фигня, ты сейчас оценишь. Готов? Видишь, я сейчас тут стою, все равно? А теперь я тут, бро. А теперь я внутри телека, бро. Теперь я снова в твоем доме, сука. Что нахер происходит? И это даже не самое клевое. Ты готов? Видишь ту телочку там? Зацени. Стой. Ладно, брат, теперь ты поверил, давай, какие у тебя желания? Я могу что угодно желать. Что угодно желать. Первое желание. Я желаю 2 девушек в бикини прямо тут. Без проблем. Привет. Привет. Так, чё, как вас зовут? Привет. Они вообще умеют говорить? Да, это все, что они умеют говорить. Хотите что-нибудь выпить? Привет. Понял. Давай, брат, следующее желание, гони. Я хотел быть красивым черным парнем. Окей. Хорошо выглядишь, шаг. Повеселись. Какой классный парень. Тот отлично провел время. А? Да, это был лучший день моей жизни. Хорошо, с тебя $5000. Чё? Ты чё думал, это дерьмо, за так? Я тебе чего, опрос? Ты мой джин, джины работают на людей. Бро, пожалуйста, $5000. Ты серьезно? Ты думаешь, я шучу? А ну, отдай мне грёбаный Ты чё думаешь, я шучу? Я желаю, чтобы все это исчезло. А, господи Иисусе. Йо, бро, ты меня слышишь? Ты мелкая сука. Перевод и озвучка виски. Ага.